Здорово. Ну здравствуй, здравствуй. Как ваши дела? Ну для начала давай определимся. Ты парень совершеннолетний? Да. Это прекрасно. В какой стране живешь? Красноярск. Красноярск это край. Это же не страна все-таки. Страна как называется? Ну ой, в России живу. Вот. Любишь же Россию? В городе Красноярск. Ты же любишь Россию. Конечно, я здесь родился. Ну, ты гражданин России, человек русский. Или нет? Я армянин. А, ты армянин. А Пашиня она любишь? Нет. А Путина? Да. А ты хотел бы, чтобы страны объединились в одно государство? Да, конечно, хочу. Это хорошо. А какие бы ты страны видел в этом государстве? Ну, Армению, Россию Но... я понял. А еще какие? Белоруссию. Я бы в Сочи бы полетел. В Сочи бы полетел? Да. А какие страны видел бы? Я что-то не очень понимаю. Причем тут Сочи? Сочи это Краснодарский край, это Украина. Украина? Ну, конечно, а как ты думал? Серьезно? Ну, Краснодарский край. Подожди, сейчас. Подожди. Ну, Краснодарский край, ты вообще, ну как-то... Соображай потихоньку, быстрее. Получается, моя бабушка живет в Украине? Да. Да, ну, ладно. Я тебе серьезно говорю? Я думал, это в России. Краснодарский край. Ну какая-то Россия. Ну о чем ты? Я тебя как почетный армянин Белгорода со всей ответственностью заявляю. У тебя бабушка украинка? Что-то мне батя говорил, что там одни кавказцы. Ну, это же все-таки предгорье Северного Кавказа. Еще когда-то Екатерина II, императрица российская, выселила запорожских казаков с Поднепровья и из... с северного побережья Черного моря на Кубань, на реку Кубань, а это Краснодарский край, Ставрополье, и вот с тех пор там украинцы живут, Украина, да. Она специально, чтобы кавказцев оттеснить э, за горы или в горы, выселила туда украинцев. Ты не знал об этом, что ли? Ты же не знал об этом? Да нет. Вот это новости, вот это здрасте. Вот а говоришь, совершеннолетний. Что, в школе этого не рассказывают? Нет. Но в 1753 году императрица российская Екатерина II сказала запорожским казакам, украинцы, валите на Северный Кавказ, потому что там у нас проблемы. Империя при смерти защитите. Но они пошли, с тех пор они там живут. Вот видишь, как оно бывает. Да, вот так вот. Отс. Ну, хорошо, давай вернемся к тому. Какие бы ты страны хотел хотел бы видеть в союзном государстве? Ну, кроме Сочи. Ну, даже не знаю. Китай хотел бы? Китай нет, да? Китай вычеркиваем, согласен с Но... тобой. Китай вычеркиваем. Давай дальше. Узбекистан хотел бы видеть в союзном государстве? Нет. Нет. Украину. Сейчас, подожди. Ну, в Армению бы полетел, потому что я бы я там не был вообще. <эплодисмент> Ну, с Арменией мы решили. Армения входит в состав союзного государства. Теперь это наша часть территории. Украину берем или нет? Хотел бы я там побывать? Нет, в состав, в состав нашего государства включить. Чтобы они, так сказать, были частью нашей страны. Берем. Соединенные Штаты. Какие штаты? Соединенные. United States of America. Америка. Ну да, берем. Берем. Хорошо. Кто будет президентом этого огромного союзного государства, по-твоему? Кого бы ты выбрал? Пашиняна. Пашиняна, Пашиняна не берем? Ты точно совершеннолетний? Тебе сколько лет? Ну да, совершеннолетний. Сколько будет 7 умножить на 8? Что? 7 умножить на 8, сколько будет? Ну я давно закончил школу, я не помню. Тебе 18 лет, и ты давно закончил школу? Да. Ты вундеркинд? Да. Ладно, а вдруг Байден станет президентом э, нашей большой могучей страны? Что мы будем делать тогда? Это же выборы честные, демократические. Мы же демократическая страна, правда? Ну, ну что? Ну я бы выбрал президента России Путина. Ну это России, а Союзного государства. Путина. Тоже Путин. А вдруг не, не пройдет? Вдруг народ выберет кого-нибудь другого? Ну, Гитлера, например, президента Германии. Ты же знаешь, кто президент Германии? Да. Как зовут президента Германии? Ну, это, мне только говорил... Подожди, подожди. Ты не знаешь, как зовут президента Германии? А вдруг он станет президентом нашей общей страны? Подожди. Подожди. Адольф Алойзович Грубер. Что еще раз? Шекельгрубер. Еще раз, я тебя не слышу, мужик. Mm, бывает. Ладно, а ты зачем здесь? Мелочь по карманам тырить? А зачем? Ну, просто зашел поговорить с людьми. Хорошо. А ты бы в какой армии хотел воевать? В армянской или в российской? В <свят> ну, армянской. Тогда почему за Путина? Почему не за Пашиняна? Потому что ну, не хочу. А если на Армению нападет на Россию, ты за кого будешь? Ну, за Россию и за Армению. За Армению будешь воевать, да? Ну, ну хоть что-то в тебе человеческое осталось. Да. Воевать? Ну конечно, если Армения нападет за Россию. Нападет на Россию. Что ты за кого воевать будешь? А не буду я воевать. Тебе наплевать на Россиюшку? Я так и знал. Я так и знал. Вам бы вот это вот лишь бы из нас деньги тянуть, кровь пить. А так вам на нас наплевать. Я так и подозревал. Так и подозревал. А, а если вдруг президентом э -э союзного государства станет, э -э ну, то все равно не знаешь, кто это. Зеленский. <клёдно> а что, ты Гитлера даже не знаешь, о чем я говорю. <смех> дегенерат. <смех> он даже, ну он верит, что президент Германии Гитлер. Просто дегенерат.